Топ-5 саунд-эффектов для ваших работ. Первое. Классический вуш. Ну, тут, думаю, понятно. Используется почти во всех работах и подходит для всего. Второе. Вспышка камер. Тут похожая ситуация, как и с вушем, только используется он намного реже, чтобы выделить какой-то особый элемент. Третье. Слегка похоже со вспышкой, но все же разное. Звук затвора камеры. Четвертое. Звук кассы. Куда же без нее? Если в вашем видео присутствует тема денег или какое-нибудь упоминание о деньгах, то этот саунд-эффект вам точно понадобится. И, наконец, пятое. Это звук уведомления. Подойдет почти для любых элементов видео.